Простые жители, проживающие в сельской местности, подвергаются настоящему террору. Уважаемый Владимир Владимирович, вы гарант Конституции Российской Федерации. Мы хотим верить, что вы вмешаетесь и восстановите справедливость по отношению к безосновательно задержанным, в том числе и по отношению моего супруга Елкибаева Салавата Мухамедовича. Смотрите, газ пустили. Газ! 17 января 2024 года мой муж ужинал в кафе в городе Баймак, куда пришли силовики и задержали его. После отвезли в город Белорецк. Дали 10 суток, якобы за административное правонарушение. Хочу отметить, что Салават не участвовал ни в каком несанкционированном митинге, не совершил противоправных действий, ни на кого не нападал, не дрался, ни в кого ничем не бросал. Он, как и все остальные люди, пришел на оглашение приговора и в знак поддержки подсудимого, что не запрещено законом, которого считает невиновным. Салават был у здания суда, не скрывал своего лица, не скрывался и не намерен скрываться или препятствовать следствию. Салават немногословен. Никогда не слышал, чтобы он с кем-то конфликтовал. Он не преступник. Он читает Коран. Его всегда приглашают на наречение имени младенца, на аяты. Просят принести в жертву барана на праздник Курбан. Ходит на субботники при мечети. В нашей республике последние 2 месяца страдает очень много семей от произвола власти, которые не хотят решать проблемы, а только усугубляют и накаляют обстановку в Башкортостане, все больше и больше задерживая людей, зачастую многодетных отцов, как наш Салават. Мы не понимаем, почему против мирных граждан со стороны силовиков были применены насильственные действия дубинками, слезоточивым газом, светошумовыми гранатами. В большинстве случаев мы видим, что мирные стихийные акции не переходят в массовые беспорядки при компетентных действиях властей.